Всем привет! Мы сегодня находимся на канале Кеймус. Сегодняшний вечерний выпуск называется у нас «Кефир». У нас сегодня гости Айджумал, которая проводит конкурс красоты «Мисс Здоровая нация». Здравствуйте, Айджумал. Привет, Айка. Как дела у вас? Во-первых, хочу поблагодарить вас за приглашение. Очень интересно сидеть в гостях программы, которую ты ведешь. Дела у нас отличные. Сегодня привела наших очаровательных конкурсантов. Да, это Манай и Карина. Это участницы конкурса «Мисс Здоровая нация». Расскажите, пожалуйста, о конкурсе вашем, как он проходит. На самом деле этот проект является абсолютно новым в своем роде, такого раньше не проводилось. Мы задали старт проекту 15 июля, у нас состоялось грандиозное открытие. Сейчас же мы проводим ряд соревнований различных, мероприятий, которые мы уже до этого времени подготовили, расписали всю программу, она очень насыщенная, интересная. Я думаю, девочки более подробно расскажут, чем заняты они в эти будни. Получается, у нас от начала всего этого проекта и до конца у нас почти что каждый день наполнен всякими конкурсами, соревнованиями. То есть это, получается, конкурс не только красоты, но и тут нужно быть еще и физически подготовленным. То есть уже смотрят не только на красоту, но и на способности физических девушек. Классно. Айджумал, откуда зародилась идея именно назвать так конкурс «Мисс Здоровая нация»? Ну, вообще, когда мы придумывали данную идею, обдумывали ее, мы ориентировались на то, что хотим сделать что-то необычное, то, чего раньше не было. У нас очень часто проводятся конкурсы красоты, я могу их назвать практически неразличимыми, так как проводится красавица Кыргызстана, краса Кыргызстана, мисс Кыргызстана. И, в принципе, для обывателя это конкурс как конкурс, то есть они не понимают различий. Мы решили сделать полезный конкурс, тот конкурс, который подарит положительные эмоции, подарит замечательный настрой девушкам. И в первую очередь это любовь к здоровому образу жизни. Понятненько. Ну, спасибо большое. А вообще, как кастинг проводился? Кастинг как проводился, девчонки приходили, ничего такого сложного не было на кастинге, или может быть что-то было? Нет, не было. Мы максимум продефилировали, каждая девушка рассказала о себе, ну, занимается ли она спортом, как относится вообще к здоровому образу жизни, ну, и так далее. А вообще, по каким критериям вы отбирали девочек? Я хочу сразу отметить, что никаких строгих требований и критериев у нас не было. У нас конкурс больше о дружбе, чем о конкуренции. То есть мы не ставили цель собрать супермоделей, которые будут конкурировать, устраивать какое-то шоу Тайры Бэнкс. У нас абсолютно дружеский конкурс, дружеский проект. Девчонки у нас абсолютно разные. Есть и модели. Вот девочки, например, они уже имели опыт участия в конкурсах. Есть те, которые первый раз выходят на подиум и вообще первый опыт это у них. Есть девочки, которые занимались раньше спортом, есть те, которые не занимались спортом. То есть, но всех этих девушек объединяет одна цель. Их объединяет один стиль жизни. Они все хотят быть здоровыми и быть образцом и подражанием для молодежи Кыргызстана. Это вообще здорово. А какие возрастные ограничения были? Возрастные ограничения, вот на данном моменте мы немножко замешкались, я могу сказать, потому что изначально мы поставили барьер от 16 до 26 лет. Но когда мы начали получать заявки, мы поняли, что эта идея здорового образа жизни, идея популяризации вообще понятия здоровья обширно, она очень востребована сейчас. То есть люди хотят вести здоровый образ жизни, они хотят избавляться от вредных привычек. И это были как девушки подросткового возраста, то есть это 13-летние, 14-летние, 15-летние девочки, вплоть до 28, до 29 лет. То есть были и мамы двоих-троих детей, они писали нам сообщения: пожалуйста, возьмите нас на конкурс, у меня есть дети, мы вместе занимаемся спортом, мы выходим на пробежку. Поэтому мы решили сделать несколько таких исключений. Есть девушка, которая совсем у нас юная, ей 14-15 лет, вот скоро исполнится.
но тем не менее она просто горит этим конкурсом. Ну, это хорошо, я думаю, что когда вот именно молодежь стремится к здоровому образу жизни, да? Сейчас мы прервемся на рекламу и потом продолжим. Мы продолжаем свой эфир. У нас в гостях, еще раз повторюсь, очаровательные, красивые девушки, мисс Здоровая нация. Девочки, расскажите, пожалуйста, вот поподробнее насчет ваших кастингов. То есть, смотрите, когда на кастинг приходишь, то есть это в любом случае кому-то надо отказать, но кого-то надо принять. У вас были ли такие ситуации, когда пришлось отказать кому-нибудь? У нас были такие ситуации, но я скажу так, что не по нашей воле. То есть в основном мы двери открыли для всех. Мы хотели изначально 50 участниц собрать, были очень амбициозные такие планы, но в итоге мы сократили их количество до 24 человек. Почему их стало меньше? Во-первых, на кастинге мы разговаривали с ними о том, насколько они выносливы физически. То есть если они способны вынести ту нагрузку, которую дадут им наши наставники, которые в течение целого месяца с ними занимаются, тогда мы их брали на конкурс. И, соответственно, это свое какое-то желание, обаяние, харизма. Ну вот критериев, что рост не тот, нос у тебя не тот, там волосы не так лежат. То есть мы так не продирались. Мы готовы работать над каждой участницей, совершенствовать ее. Ведь обидно, согласитесь, когда девушка приходит на конкурс красоты, и у нее не модельная внешность, и двери для нее закрыты. Да. У нас как раз-таки такой конкурс, в котором могут принять участие все. Но, тем не менее, харизму мы ставим на первый план. Ну, смотрите, это мисс Здоровая нация, да? То есть могли ли девушки участвовать, скажем так, которые не ведут здоровый образ жизни? То есть, но очень бы хотели. Я думаю, девочки сейчас более подробно расскажут. Карина, например, ведет ли она здоровый образ жизни? Да, я веду здоровый образ жизни, то есть с детства я занималась все время спортом. Это было плавание, танцы, аэробика, сейчас уже в университете. Я бегаю каждый вечер, поэтому спорт – это часть моей жизни. Я не представляю, на самом деле, свою жизнь без спорта. Поэтому я очень полюбила этот проект, потому что он интересный. Каждый день у нас новые мероприятия, которые отличаются от того, что было до этого. И атмосфера в коллективе, то есть среди девочек, все общительные, дружные, и нет никакой зависти. Я могу сказать, что за эту неделю, как длится проект, мы действительно друг друга полюбили. Мы постоянно фотографируемся вместе, делаем видео. Засоряем ленты инстаграмов. Но, Саша, да, тем не менее, это же конкурс. Это идет соревнование. Как спортсмен вы должны знать, что в любом конкурсе должен быть победитель. Возможно, в глубине души, если не лукавить, каждая девушка, хочет иметь желание быть признанной обществом красавицей, быть коронованной, но почему-то, я не знаю, я очень удивлена. В этот раз в конкурсе собрались очень дружелюбные девушки. Мы действительно как сестры, как одна большая семья, и каждый раз, честно, прям действительно с удовольствием общаемся друг с другом, фотоемся, и очень приятно проводить совместное время. Мало того, хочу отметить, что наши девушки очень инициативные. У нас есть одна программа на месяц, в которой включены различные спортивные занятия. Это велопробег, это футбол. Вот сегодня девчонки буквально с корабля на бал. Они сегодня играли в футбол, затем мы поехали в детский дом. Они дарили приятные подарки детишкам, уделили им внимание. И после этого мы сразу приехали на эфир. То есть вот такой вот забитый график. Да, и помимо этого они еще и сами предлагают внести какие-то дополнительные занятия. То есть им недостаточно. Они хотят еще больше. Это классно, когда девочки сами инициативу проявляют. Это очень хорошо, я думаю, что тем более на конкурсе красоты, да? Давайте же посмотрим теперь, как проводился кастинг. Первая половина 2015 года была богата на разного рода конкурсов красоты. Давайте посчитаем вместе. Миссис Кыргызстан, Мисс Кыргызстан, Мини-Мисс Кыргызстан, Мистер Кыргызстан, Мини-Мистер Кыргызстан, Мисс и Мистер Университет. А прямо сейчас на ваших глазах развернется нешуточная борьба за право участвовать в конкурсе «Мисс Здоровая нация».
Данный проект является уникальным в своем роде. Аналогий в Кыргызстане точно не было, так как у нас обычно проводятся просто конкурсы красоты. А мы решили, как и обычно, соригинальничать и организовали конкурс красоты и спорта. То есть в нашем мероприятии принимают в первую очередь те девушки, которые ведут здоровый образ жизни. Для девушек организовывать интересные, развлекательные, спортивные, оздоровительные мероприятия, в которых они будут показывать свой талант, они будут показывать свою спортивную ориентированность. И таким образом, я думаю, что Кыргызстан после такого конкурса задумается о том, что да, о здоровой нации нужно думать. Приятно, что на кастинг пришло огромное количество. Вот все девушки настолько харизматичны, настолько яркие внешне и абсолютно разные. И вот мне вдвойне приятно, что они предвосхитили, во-первых, наши ожидания, и что каждая девушка имеет цель и дружит со спортом. Прекрасно, что они могут очень четко изложить и донести свои мысли. По поводу самих участниц, все достойны, все готовы проявить свою силу, поэтому будет очень интересно дальше развиваться события. Всем желаю удачи, победы, и будет интересно. Упор делается на какой-то спорт, да? То есть это будет ряд соревнований спортивных, где будет оцениваться и выносливость, да, то есть воля к победе, то есть такие параметры, которые никогда в других конкурсах красоты не оцениваются. Это не сколько красоты, это мисс здоровая нация. Да? В принципе, сейчас тенденция такая, может, вы заметили, там, зрители заметили, лайфстайл, да, то есть здоровый образ жизни. Вы видите, у нас появилось кафе здорового питания, уже молодежь стала больше уделять внимание именно своему физическому состоянию. Это отказ от вредных привычек. Мы видим, что уже там, курят меньше, алкоголь меньше употребляют. Это очень хорошо на самом деле. Это надо, вот тенденция такая пошла, нам надо раз подхватить и ее дальше развить, эту тенденцию. Самые красивые девушки Кыргызстана за здоровую нацию! А мы продолжаем наш вечер с очаровательными девушками. Кстати, хочу напомнить, что у нас есть билеты в кинотеатр «Синематика». Можете звонить по номеру 56 46 85. Билеты предостанутся тем людям, которые зададут самый интересный вопрос нашим красавицам. Девочки, расскажите насчет того, что в каких конкурсах вы еще участвовали. Чем ваш конкурс отличается от остальных? Раньше мы, как я знаю, с Кариной участвовали в различных конкурсах красоты, но, естественно, наш нынешний конкурс отличается тем, что он включает в себя здоровый образ жизни, и тут требования, получается, более уже другие. То, что девушка должна быть физически подготовлена и должна показывать хорошие результаты, это уже несколько осложняет. Это не просто сделать красивый макияж или красиво одеться и все, да, там красиво пройти где-нибудь. А тут нужно, у нас все серьезно, у нас прыжки в длину, у нас бег на 100 метров, приседания, отжимания и так далее. И тому подобное. И тут уже слукавить или там, ну не знаю, как-то постараться сделать лучше или обмануть тут уже не получится, потому что за этим наблюдают, это все снимается постоянно. Кстати, я хочу отметить, что тренеры. да, у девчонок есть профессиональные тренеры. Это деятели стрит-воркаут, они продвигают это течение, это уличный спорт.
Вот, они держат, мне кажется, хорошую дисциплину. Да, очень девочки. хорошая. Все под контролем, все очень честно. И тут уже зависит все от физического состояния девушки. Да, девочки, скажите, вот смотрите, у вас как бы вот целый месяц, да, идет конкурс. Вы никуда не должны выезжать, да, насколько я знаю. Не напрягает ли это? То есть все-таки сейчас жарко, хочется на Иссык-Куль съездить, отдохнуть. Нет, не напрягает. Мне кажется, каждая девушка подошла участвовать в этом конкурсе, осознавала, что это все равно в любом случае будет длиться месяц и будет отнимать время. Наоборот, даже некоторые, например, я с огромным желанием иду на каждое мероприятие. стараюсь выполнять. Скажите, пожалуйста, у вас целый месяц расписан, да? Вот чем они занимаются? Сколько времени у них уходит в день, то есть на этот конкурс? У нас график расписан по дням. Бывает такое, что в день у нас 2 мероприятия, как сегодня, футбол и благотворительность, но в целом мы не хотим загружать девочек, потому что у них и так есть свои дела какие-то. То есть мы на день продумываем одно мероприятие, это какое-то спортивное занятие, это сдача нормативов, это репетиция, то есть хореография, дефиле, либо это какая-то развлекательная программа. То есть в день занимает, наверное, максимум 2-3 часа. Единственное, у нас с дисциплиной небольшая проблема. Пока всех девчонок соберем, а их у нас 24, проходит время, а так вот именно само мероприятие, оно вот буквально пролетает, можно сказать. Девочки радостные, счастливые, и мы довольны каждый раз чем-то вот новым, что мы произвели. Да. А вы насчет благотворительности вы сказали, да, что у вас сегодня был благотворительный, занимались благотворительностью. То есть, насколько мне известно, то есть этим занимается вот в основном за границей, да, то есть именно конкурс. У вас больше идет на заграничный лад, да, ваш конкурс? Да, на самом деле мы организаторы, я и Айсулу Дибакасова, сами имели опыт участия в международных конкурсах красоты. И вдохновившись опытом, тем, который мы получили за рубежом, мы решили сделать здесь что-то иное, что-то другое. То есть, например, по программе зарубежных конкурсов обязательно есть благотворительность. То есть девчонки ходят, девчонки уделяют время сиротам или старикам из дома престарелых. Но я хочу отметить, что на международных конкурсах это проходит немного наигранно, так как все знают, что есть такая номинация Miss Charity, и девушки наигранные улыбки, на лицах рисуют, улыбаются. У нас же девочки, возможно, еще не знают, но у нас будет такая номинация тоже. Откроем секрет, да? Да, откроем секрет. Мы об этом не говорили до сегодняшнего мероприятия, но на самом деле мы наблюдали за тем, насколько девушки были искренни, насколько они подходили часто к детям, насколько они дружелюбны были с ними. Ведь это тоже немаловажно. Здоровая нация, мы считаем, это не только физическое здоровье, это то, что исходит изнутри, это здоровье духа, это внутренний оптимизм, это постоянная улыбка на лице, это доброта, которая исходит по отношению к окружающим. Поэтому сегодня мы уже, можно сказать, определили одну номинантку, которая получит, не будем, естественно, раскрывать завесу тайны, но на каждом таком вот мероприятии, скажем, наши спортсмены также для себя отмечают уже фавориток, тем самым мы облегчаем задачу жюри на финале, потому что на финале, по сути, любого конкурса человек, сидящий в жюри, видит лишь только картинку, то есть девочки пришли, прошлись, а здесь же у нас больше вот в формате реалити все проходит, тренера, они сами присутствуют на мероприятиях, они лично с девушками знакомятся, они наблюдают воочию, как это все проходит, да, насколько они выносливы, они уже ставят им оценки. То есть все эти баллы будут суммироваться, и в конце концов они соберутся в один общий балл, который определит победительницу. А какой балл должен быть? У нас нет какого-то порога балла, на самом деле. То есть мы пока что все эти баллы собираем. Я не знаю, сколько это должно быть. По какой шкале? Шкала это 7 баллов.
Мгм. То есть Самый по высший спортивным нормативам там немножко другая система. Там уже тренер определяет Да, нашего. там тренер определяет, но именно на самом финале у нас будет максимальная оценка это 7 баллов, и члены жюри на финале будут смотреть, как девушки преподносят себя на сцене. Мгм. То, что до этого проходит, это также будет включено в счет, то есть уже на финале, как она себя преподносит и насколько она спортивна. В совокупности это соберет общий балл каждой участницы. Здорово. А девочки, вот чему вы научились, находясь, участвуя в этом конкурсе? Что новое для себя приобрели? То есть, насколько вы уже сказали, вы участвовали неоднократно в различных конкурсах. То есть, почему именно выбор пал на этот конкурс? Ну, не то чтобы выбор пал на этот конкурс, просто само, да, в принципе, конкурсов-то нет, чтобы выбирать у нас. На этот именно сезон так получилось. Привлекло внимание, естественно, о том, что этот конкурс не только о красоте, но и о здоровье. Так как это в целом для девушки, тем более кыргызской девушки, я думаю, очень полезно, когда она и внутренне красивая, и здоровый образ жизни, и так далее. А вообще подобного рода конкурсы очень помогают развитию, самосовершенствованию. И вообще очень огромный опыт после окончания подобных, после участвования в таких конкурсах. Это умение работать с людьми, это ты понемножку становишься психологом, это дисциплина, это оттачивается характер, укрепляется сила воли. В общем, много очень полезного в любом случае. Галина, скажи, пожалуйста, лично для тебя, какой конкурс да. Я не знаю, я не могу сказать, что какой-то конкурс определенно был очень сложным. Ну, футбол, например, сегодня играли вы Ну, с футбол профессиональными это было футболистками. Что-то новое, скорее, потому что я не пробовала. Да, футбол это было интересно, по-настоящему интересно. Потому что мы разделились на команды, мы играли, это было весело. Видела, с какими глазами, горячим энтузиазмом бегала Карина. Это было просто нечто. Мне показалось, что я где-то в Барселоне смотрю матч. То есть девочки загорелись, они, мне кажется, им очень понравилось. Самое интересное, мы играли не со своими девчонками, мы играли с воспитанницами, с молодыми футболистками, с девушками, подростками, и они нас обыгрывали. Действительно, мы просто бегали по полю туда-сюда, не могли гол забить. Но они нам уступили один раз. Да, мы всё-таки они делали Забили, да. молодцы. Смогли сделать. Это было вот в эффекте slow motion. Да. Молодцы, поздравляем вас с голом. Юмал, смотри, состав жюри уже определен, то есть их можно озвучивать? Мы до конца не будем раскрывать весь список жюри. Очевидным остается то, что это наши спортивные тренеры. Они с самого начала до последнего дня тренировок будут вместе с нами, и они, естественно, будут вместе с нами. Это представители Street Workout, как я сказала ранее, это фитнес-инструктор Дмитрий Черков, он также будет с нами, это фотограф Валерия Вартанова, у девчонок недавно прошла фотосессия имиджевая, и как раз-таки Валерия также оценивала фотогеничность девушек, умение работать с камерой, и ряд других людей, также профессионалов своего дела. Я думаю, что это будут люди, связанные с медициной, естественно, с шоу-бизнесом. Это будут, скорее всего, будет королева красоты, то есть тот человек, который имел опыт участия в международных конкурсах. Это будет Виталина Владимировна, основательница Fashion Week Кыргызстан. В общем-то, это еще не полный список, возможно, будут корректировки, но до конца мы список пока оглашать не будем. Это золотое правило любого конкурса. Насчет главного приза? Главный приз — это, безусловно, стимул для всех девушек, но хочу отметить, что у нас в Кыргызстане как бывает. Оглашают приз с самого начала. Вот, мол, она куда-то летит на какой-то конкурс. Я не знаю, может, в какой-то части мы можем назвать себя суеверными. Я говорю именно от имени организатора. То есть я не хочу сейчас до конца раскрывать все карты,
Я хочу сказать, что это будет хороший приз, но мы не хотим сейчас громко об этом заявлять, так как мало ли, вдруг кто-то что-то скажет, пойдут какие-то сплетни, слухи. Сглазят, да? Да. В конце, когда уже будет дело подходить к финалу, я думаю, мы уже официально объявим, какой приз получит победительница. Но это будет очень ценный и хороший приз. Ну, это радует. Но а как вы боретесь с тем, что, ну, как вы все сами, наверное, знаете, что у нас в стране очень много проводят конкурсов, да? И после окончания конкурса всегда все говорят, что было все подкуплено. Заранее было понятно, кто выиграет, а я знала, что эта девочка победит. То есть как вы с этим боретесь? У вас, может быть, какие-то свои меры есть? У нас, как мы сказали ранее, все абсолютно чисто прозрачно, так как каждый человек может прийти на нашу тренировку, и он может проследить за тем, кто какой балл заработал, кто сколько раз отжался, кто сегодня молодец, одним словом, а кто не молодец. Не молодец, естественно, тот, кто не пришел на тренировку, пропустил. Мы стараемся держать дисциплину, но если человек пропустил, мы ставим просто ему нули. Ну, то есть уже сразу понятно самых активных, самых амбициозных наших девушек. Физические упражнения никуда не денешься. Тут уже ни на что, только на себя надежда. Да. А девочки, помимо вот тренировок в конкурсе, помимо вы дома, может быть, еще занимаетесь? Вы знаете, как только начался конкурс, у нас начались тренировки, это репетиция танца, это бег и так далее. И после этого так болело очень тело, такая была нагрузка, что на тренировке сил не оставалось, потому что мышцы болят, они болят до сих пор. Возможно, девочки помимо этого вообще как бы самостоятельно занимались, может, им лучше далось, да, но очень сложно действительно. У нас скоро будет на днях велопробег. Мы заранее уже афишировали, мы девочкам сказали, что да, готовьтесь, будем кататься на великах. Есть те, которые в детстве так и не научились кататься на велосипедах, так же, как и я. И они вот сейчас занимаются, работают над собой, потому что к велопробегу они собираются показать высокие результаты. Я думаю, я тоже к девчонкам приобщусь и буду вместе с ними кататься на велосипедах по городу. А маршрут уже нарисовали? Маршрут разрисовали наши партнеры, которые также проводят подобные велопробеги. Когда дата будет более четкой, ясной, я думаю, мы также во всех наших социальных аккаунтах оповестим наших поклонников нашего конкурса, я думаю, такие уже есть, о том, когда и где это будет проходить. Нет, а может быть, есть такие люди, которые хотят присоединиться к вам, то есть к велопробегу? Могут ли? Без проблем могут присоединиться, но единственное, что нужно заранее позвонить, нужно проявить свою инициативу, то есть мы все-таки относимся к нашим девушкам как к королевам красоты. Они, конечно, могут фотографироваться с людьми, общаться с ними, но прежде всего они должны быть акцентированы именно на самом конкурсе. Мы боимся, что если придут молодые люди, которые хотят с ними познакомиться, они будут их отвлекать. То есть если это те люди, которые действительно любят велоспорт, и они не будут нам мешать, то добро пожаловать. Классно, девочки, хочу пожелать вам удачи в дальнейшем, чтобы вы достигли всех своих целей. Желаю вам всего-всего самого наилучшего. Спасибо. Вот. Мы переходим к сюжету «Нездоровая нация». Первый выход на красную дорожку – событие немного волнительное. Здесь главное не сбиться с шага. Количество конкурсов красоты в Кыргызстане с каждым годом только растет. Но вот акцент на здоровый образ жизни встретишь нечасто. Расскажи, пожалуйста, с чего вдруг зародилась идея сделать именно такой конкурс? Ой, у нас в Кыргызстане проводится очень много конкурсов «Мисс Кыргызстан». Наподобие всех «Мисс Кыргызстан» мы сами участники таких конкурсов. Мы были и организаторами. Решили сделать что-то интересное наподобие международных конкурсов, чтобы было весело и девчонкам, и людям, которые на это смотрят. Поэтому зародилась такая идея сделать проект с социальным позывом. Поэтому, и мне кажется, здоровый образ жизни сейчас актуален. Поэтому зародилась такая идея, как «Мисс Здоровая
нация. Этот конкурс красоты и спорта проходит под девизом «Здоровая женщина – это здоровая нация». Открытие состоялось в формате Open Air на площадке одного из торговых центров. Расскажи, пожалуйста, как тебе участвовать в этом конкурсе? Участвовать нравится, очень приятно, очень хорошо для самореализации, для совершенствования, для работы над собой и очень хорошее впечатление, масса хороших знакомств. Я могу сказать то, что я внутренне расту. Вот я могу такое сказать. Это только начало, я готовлюсь к переменам, готовлюсь к трудностям. Мне прям любопытно, что может в конце, вот, что произойдет в конце, как мы поменяемся все. Ведущий развлекал зрителей конкурсами, вручая победителям призы. Публику разогревали также звезды кыргызской эстрады. Выступили танцевальные команды Flashpoint, известная группа Style Mix, талантливые певцы Нурмат Садыров и Аско. Ну а десертом мероприятия стало выступление участниц с ярким спортивным номером. Чирлидинг для Кыргызстана явление сравнительно новое, но оттого не менее зрелищное. На постановку этого номера у девушек было всего 2 занятия. Это не просто соревнование «Кто красивее». Участниц оценивают по интеллектуальным способностям и спортивной подготовке. За время конкурса девушкам необходимо продемонстрировать свои навыки игры в футбол, прыжках в длину, беге на 100 метров и отработки приемов самообороны. И на все это у участниц есть немногим больше 2 недель. Финал конкурса пройдет 11 августа. А мы продолжаем наш эфир, а у нас новые гости данного конкурса «Мисс Здоровая нация». Давайте знакомиться. Айсулу, здравствуйте. Представьте девочек, пожалуйста. Это наши участницы. Начнем с тех, кто поближе ко мне. Первая участница – это Чолпон, Аслыхан и Гульзада. Очень приятно. Девочки, как вам данный конкурс? Вообще очень интересный конкурс, и как бы не ожидали, что все будет так сложно, как бы так тяжело, потому что я думала, все это будет намного легче, потому что я занималась фитнесом до этого. Думала, все, я вот всех девочек как бы могу победить, но на самом деле не тут-то было. Вот, так что вообще все очень интересно. В чем заключается сложность? Сложности, допустим, как бы отжимания, там, беги, то есть они как бы более масштабные, чем я думала. Вот, и как бы, немножко было тяжело. Вас что привлекает в этом конкурсе? Ну, знаете, конкурс не такой, как все. Ну, он чем-то выделяется. Девушки должны быть и спортивными, и красивыми. Получается, вот этим. Айсулу, расскажи, пожалуйста, что ждет девушек в дальнейшем? Мы начали со спортивных мероприятий, немножко помучили девочек. Сейчас мы будем отдыхать. Мы проводим развлекательные игры, будет игра «Квест». Завтра у нас показ в космопарке, приглашаем всех. Дальше с космопарка мы идем смотреть кино, бассейны, игры и сама подготовка к финалу уже. Как бы мы уже потихонечку сбавляем обороты и дойдем, мне кажется, уже до финала, чтобы мы уже расслабленные были. Начало уже заложено. До финала дойдут все девочки? До финала дойдут все девочки, у нас 24 участницы. Я так думаю, что так мучить, потом оставлять на финал там половину будет не очень красиво, поэтому мы решили, что все девочки, у нас все девочки достойные, что все девочки дойдут до финала. Вот смотрите, в любом деле, да, ты привыкаешь, у тебя появляется привязанность. То есть насколько вы уже стеснились с девочками? Ой, мы уже все вместе, у нас есть общий чат, мы днями и ночами, честно, мы уже вот на протяжении уже, по-моему, прошло полмесяца,
через день. Если не через день не видимся, мы общаемся. Уже каждую девочку знаем по именам, знаем характер девочек. Так что, мне кажется, расставаться с девочками будет очень тяжело. Потому что мы сами смеемся с Аджималом, говорим, мы как мамочки. Девочки, это нельзя, это можно. Так что, мне кажется, будет очень сложно расставаться. Девочки, расскажите, что же вам запрещают ваши мамы? Ну, как бы опоздание это в первую очередь как бы самых грубых нарушений. То есть конфликты между собой. Ну, таковых у нас нету, как бы. Есть, да, кроме того, что там в общий чат скидывать фоток слишком. Вот, это самая большая проблема у нас. А так, в принципе, у нас очень дружный, как бы, скажем, коллектив. Все девочки очень воспитанные, такие дружелюбные, честные. Честность это у всех, по-моему. Я вот поражена была. А это отличается от других конкурсов красоты. Допустим, конкурсы красоты, насколько я представляла, соперничество там, ну, подмостики поставить, там, воду полить на одежду или еще что-нибудь. А у нас такого нет. У нас как бы все по-честному. Девочки даже друг другу помогают, там, помогаем краситься, даем одежду, чем-то делимся, как бы. Всегда поддерживаем друг друга. Здорово. У нас есть звонок, давайте послушаем. Алло? Алло. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Мы вас слушаем. Здравствуйте. Меня зовут Наташа. Да, какой вопрос вы хотели задать? Каким видом спорта занимаются девочки? Каким видом спорта занимаются девочки? Определенно, как бы мы или то, что вот на вообще в целом, да. Да, сейчас Ну, я как бы хожу в фитнес-зал, я занимаюсь бегом, то есть усердно, хорошо бегаю, вот. Ну, а остальное это как бы уже там качание пресса, там, штанги поднимать, гантели и все такое. А вы? Я занималась, получается, аэробикой полгода назад, и так, в основном бегаю по утрам просто. Вот и все. Здравствуйте еще раз. Ну, как хочется сказать, что полгода занималась фитнесом тоже. Со школы занимаюсь легкой атлетикой. И, ну, все вы, надеюсь, увидите то, что мне удалось побить рекорд. Да, вот 13:93 100-метровка. Хочу отметить то, что у нас девочки не только спортивные, у нас многие ошибочно предполагают, что конкурс среди спортсменок. Поэтому всегда думают, то, что девочки сейчас такие качки, ведут, да, и тут, я не знаю, у нас девочки просто красивые девочки, которые ведут здоровый образ жизни. Не обязательно там постоянно занимаются спортом, футболом, но я могу как отметить то, что ни одну там тренировку, там пробежку, сегодня нам женская сборная по футболу сказала, то, что девочки ни одна не отказалась, не заплакала, дошли до конца, не отказываются ни от чего, что можно сказать, то, что девочки ведут здоровый образ жизни. И спортивный у нас. Классно, девочки. Я повторяю наш номер телефона 56 46 85. Звоните, задавайте свои вопросы. У нас есть 2 билета на самый лучший вопрос. А сейчас мы прерываемся на короткую рекламу. А мы продолжаем. Опять же, да, звоните на прямой эфир 56 46 85. Мы ждем ваших звонков. У нас в гостях наша красавица, мисс Здоровая нация. Девочки, скажите, пожалуйста, когда вы занимаетесь спортом, то есть, смотрите, вы просыпаетесь очень рано, да, насколько я понимаю, то есть в здоровом теле здоровый дух, вы просыпаетесь, и первым делом, о чем вы думаете? Первым делом я думаю, как бы быстрее проснуться. На самом деле это немножко тяжело, но потом все легко дается. Я одеваюсь и выхожу уже, как бы, и когда я уже пробегаю уже свои как бы 4 километра, в принципе, да, я себя чувствую очень бодрой на целый день. То есть я перестала уставать, как раньше. Допустим, полгода там назад я даже в 10 часов проснуться для меня было тяжело. И целый день тоже ходить. То есть я вообще Соня, по сути. Да. А вот как начала бегать, когда начала заниматься спортом, как бы я стала очень активной. Собственно, поэтому в этот проект я только поэтому и записалась. Так бы я могла дома сидеть. У нас есть звонок. Алло, здравствуйте. Алло, здравствуйте. Да, мы вас слушаем. Ваш вопрос? Меня зовут Исуло. Я хотела вопрос задать организаторам.
Дело в том, что очень поздно узнала об этом конкурсе, и я с огромным желанием поучаствовала. Я хотела спросить, будет ли этот конкурс в дальнейшем устраиваться, например, в следующем году, и смогу ли я поучаствовать? В следующем году, да. Конкурс будет ли такой, может ли она поучаствовать? Я так думаю, мы вначале, когда мы начинали этот проект, мы думали, что этот проект будет ежегодный. Сейчас мы тогда были не уверены немножко, как мы начнем. Сейчас я с уверенностью могу сказать, что проект актуальный, проект интересный, что конкурс очень, многим интересен. Так что я думаю, что с уверенностью могу сказать, что проект будет еще масштабнее, потому что мы уже наладили все связи, мы все знаем. На другой уровень, да? Да, перейдем на другой уровень. Возможно, он будет какой-то там по четверти, не годовой. Поэтому, я так думаю, мы на этом не остановимся. Так что можно уже пригласить всех желающих девушек уже на... Мне кажется, вы еще узнаете о нас. Следующий конкурс также будет проводиться летом? Сейчас мы будем обдумывать, так как лето... Почему мы начали летом, так как девочки менее свободные, у нас занятость не как в остальных конкурсах, то, что они приходят, репетируют, уходят. У нас, видите, очень много мероприятий, которые требуют времени. Поэтому мы думали, когда девочки свободны, когда девочек каникулы, у нас большинство девочек студентки или школьницы, поэтому самый оптимальный месяц, это, месяц вообще период, это лето. Так что, пока это не точно, но мне кажется, лето сам подходит лучше всего. А у вас в планах нет выезд на Иссык-Куль? В планах вообще мы вначале говорю то же самое, когда мы об этом обдумали, мы думали, что мы выедем на Иссык-Куль, но это ответственность. Две мамочки не могут взять ответственность за 24 девушки, поэтому очень опасно. А так хорошо было бы летом на Иссык-Куле, пляжные игры, мы тоже все это обдумывали. Но ответственность взять за 24 девушек очень сложно, поэтому мы решили остаться в городе. Ясно. На самом деле было бы здорово, да, если на Иссык-Куле. А в городе как вы за их безопасностью смотрите? В городе ничего опасного нет, мы выезжаем не за пределы города, это все мы ездим на одном автобусе, мы их отвозим с одной точки, родители знают, у девочек, которые младше 16 лет, мы брали разрешение, они знали о том, что будет. У них есть готовое расписание, девочки знают, куда они будут выезжать, во сколько они уедут, во сколько приедут, поэтому ничего такого опасного у нас нету, потому что они не остаются на ночь, как это было бы на Иссык-Куле, поэтому такой на мероприятиях, конечно, у нас есть служба безопасности, которая отвечает потому что очень много неадекватных людей бывает, собирается. Не скажу, конечно, что на наших мероприятиях такое было, но в любом случае мы отвечаем за девушек, поэтому предоставляем службу безопасности. Несете ответственность, да? Да. Я сегодня прочла ваш сценарий, там был написан такой пункт, как вы будете учить самообороне, да, девушек? Да. Расскажите мне подробнее насчет этого. Я не знаю точно, в каких числах это будет, но мы недавно сами краф-мага, самооборона, парни, которые обучают уличным, получается, у них не в зале, получается, идут занятия, а на улице. На улице, да? Да, они сами изъявили желание, потому что я знаю, что молодых девочек чему нужно обучиться. Поэтому мы не отказались, и девочки, честно, мы когда зачитывали расписание, когда остановились на самообороне, девочки все хлопали и радовались. Потому что мне кажется, это будет интересно. Пока мы точно не знаем, что именно будет там, чтобы сама никогда не участвовала, это мне самой тоже интересно, жду. Девочки, повысилось ли внимание к вам после участия в данном конкурсе? У меня, да, особенно со стороны родственников. Потому что многие, оказывается, меня в соцсетях уже увидели, все моей маме звонят, Чупонка вот так, вся такая наряженная, везде там фотается, я такая, да. Это я, да? Да. У меня, наверное, больше внимания друзей повысилось, внимание уделять. А со стороны парней, то есть это же все равно сам конкурс за себя говорит, нездоровая нация. Значит, девушка, она еще и красивая, еще и здоровая, то есть ведет здоровый образ жизни, то есть, мне кажется, это парням очень даже интересно. То есть повысилось ли внимание к вам? Девочки, не стесняйтесь. Да, повысилось. Не будем, честно скрывать, что тут скрывать, честно, повысилось очень даже. Как
учебу Надя отметила, этот, ну, в соцсетях нас видят, мы в Да. основном, да. В основном все старые знакомые. Не то, что новые кто-то там, а вот именно старые знакомые. То есть Подписчиков больше стало в Инстаграме. Это больше лайков. Это, естественно, радует. Да. Не, у девочек все равно как-то очень большое внимание, когда девочки подъезжают на автобусе. Да. 24 девочки, одинаково одеты, все красивые. У всех, конечно, появляется вопрос, кто они. Не возникали никакие проблемы, так скажем, со стороны зрителей? Нет. То есть во время ваших тренировок никто к вам не подходил? Все только с интересом наблюдают, смотрят, даже вот и женщины в возрасте очень даже хвалят, говорят, вот, молодцы, вот раньше вот в советское время у нас также занимались, хорошо, что вот этот конкурс как бы есть. Вы для себя что приобрели, устроив этот конкурс? Опыт. Потому что мы были в этой сфере и как участницы, и как помощницы, и как зрители. А сейчас в роли организатора мы поняли то, что можно организовать что-то, потому что сама идея очень хорошая, и как бы опыт есть. Как бы, мне кажется, самое главное то, что опыт и связи, конечно, для дальнейших наших проектов. А вот ваши спонсоры с радостью ли поддержали вас, или все-таки были те люди, которые отказались, сказали, что это очередной конкурс, мы его уже спонсировали, но он не удался. Были ли такие ответы? Нет, знаете, по самой идее никто нам не сказал то, что это плохо, что идея плохая, то, что там девочки нет. Но само, то, что это конец года уже, многие говорили то, что до этого были мероприятия, поэтому какой-то поддержки не могут оказать. Но кому мы ходили, все под там продукцией, под там, не знаю, помещением, все были за. Никто нам, я не скажу, что там категорически закрывал перед нами двери. Все нас поддерживали. Самое главное, то, что по идее проекта. Классно. Давайте же посмотрим вашу фотоподборку, да? Кей-фото. Смотрим. А мы продолжаем наш эфир. Еще раз повторюсь, у нас в гостях представительницы конкурса «Мисс Здоровая нация». Девочки, а вот почему именно такое название «Мисс Здоровой нации»? У нас конкурс, как вы знаете, конкурс красоты и спорта. А здоровье и спорт на одной волне, поэтому «Мисс Спортивная нация» можно было бы назвать, но нам как-то по духу как-то лежала «Мисс Здоровая нация». Сама идея была и название от Эджимал Усмоновой, потому что я ее поддержала, я ей дала немножко жизни, а так идея сама конкурса была. Я когда услышала название само «Мисс Здоровая нация», думаю, неплохо звучит и актуально сейчас, в данный момент. То есть вас сейчас поддерживают очень многие люди, да, то есть знаменитости. Что еще будет? Насколько мне известно, вы сказали, что вы будете учиться танцевать. Нет, да, репетиции модели, уже проводятся. Да? Репетиции проводятся каждый день, мы готовимся к финалу.
Дальше будут мастер-классы от косметологов, от фитнес-тренеров. Это уже для девочек. Это чтобы уже как, ну, ближе к началу, вот ближе к концу, то есть подходим уже, чтобы девочки были подготовлены, как себя вести на сцене, как ухаживать за своим там лицом, за телом. Этому всему уже будут нас обучать ближе к концу. Ну, уже мы к этому почти подошли. Также я забыла сказать о том, что будет 29 числа будут соревнования по картингу. Но это не профессиональные соревнования, это больше любительские. Но все равно я так поняла, то, что девочки, когда у них спрашивают, футбол играете, нет. И смотришь, они так все профессионально бегают, так что я так думаю, то, что и в картинге тоже девочки успеха добьются. А в картинге, например, у них должны ли иметь наличие прав вождения или нет? Или все-таки обучат их правильно учить? Да? Да, у них будут вначале будет часик обучать всех, но не так профессионально. Ну, мне кажется, девочки мы спрашивали, ну, вот по разу кто-то катался. С кем они будут соревноваться? Между собой, да? Между собой. Будем выявлять лучшую гонщицу. Мастер-классы. Знаменитые модели будут у вас? Да, мастер-класс от ведущих моделей. Мне кажется, мы когда думали, неплохо бы, не помешало бы им это, мы ближе к концу. В самом конце будет мастер-класс от девочек, от моделей. Это само, как вести себя на сцене, как, я не знаю, как давать интервью даже, как фотографироваться, как там выходить. Вообще, как вообще себя ведут модели, потому что у нас девочки во многом не модели, поэтому, мне кажется, им тоже неплохо будет и полезно. Девочки, а вы, вот, конкурс закончится, вы дальше будете заниматься спортом или все-таки это просто на время конкурса? Нет, конечно. Я думаю, что я с этим никогда не расстанусь, потому что я работала очень долго над собой, потому что у меня как бы были несовершенства, да. Я не хочу это все потерять, так что нет, определенно нет. Вы? Ну вот я всегда поддерживала здоровый образ жизни, но после стрит-воркаут я с уверенностью знаю, что я до конца уже за спорт, за спортсменов, за наших девочек и до конца буду заниматься спортом. А какие-нибудь, может, профессиональный уровень, может, хотите достичь или перейти на профессиональный уровень? Я бы хотела перейти на художественную гимнастику, скорее всего, уже. Может, во время конкурса еще у кого-то появилось желание чем-то уже профессионально заниматься? Да. Ну, я, наверное, хочу стать фитнес-тренером, скорее всего, потому что мне это очень нравится. Но стрит-воркаут и гимнастика спортивная, это слишком тяжело, как я поняла, потому что это очень тяжело. Там только акробаты могут быть. Сегодня с многими девушками, получится, тоже поиграли после игры в футбол. Многие хотели записаться на футбол. Да, кстати, футбол тоже. Нет, что хорошо видите, у нас даже по секрету мама одной участницы сказала, говорит, моя дочь по утрам начала бегать. Многих девочек, что мы слышали, то, что начали на велосипедах кататься. Уже я слышала, то, что девочки хотят до соревнований по картингу сходить, схитрить, научиться. Поэтому, мне кажется, неплохо уже, что чему-то девочки стремятся. Вот у нас то, что какая-то польза от нашего конкурса идет. Да, вы приобщаете, получается, молодежь к здоровому образу жизни. Да, это, я считаю, что это очень большой подвиг, девочки просто молодцы. На самом деле, будут ли подобные еще конкурсы? Вот именно у вас в планах, может быть? В планах. Пока мы хотим достойно закончить этот конкурс, а в дальнейшем продолжать этот конкурс как ежегодный. Потому что, и, возможно, мы сделаем этот конкурс в регионах, потому что, когда мы объявляли кастинг об этом конкурсе, писали девушки с южных регионов США, что хотят, чтобы мы к ним приехали. Если будет время, если у нас будут силы, то мы обязательно съездим и сделаем этот конкурс в Ашане. Ну, например, мисс здоровая, может, мистер здоровой нации? Мистер? Мы об этом подумали, обязательно, пока не думали. Может, мальчиков тоже будем приобщать к здоровому образу жизни? Да, обязательно. Мы об этом задумались, мне кажется, тоже будет очень интересно. Да. Девочки в этом помогут? Да, конечно. Девочки, смотрите, как загорелись. Да. Не, идея хорошая, конечно, да. Вот. А что я вам хочу пожелать, девочки? На самом деле, победить каждому. Так, смотрите, вы будете их делить по топам.
Да, у нас сам финал, если мы уже заканчиваем, хочу сказать, пригласить вас всех 11 августа 18:00. Немножко прозвучит как реклама, но меня уже никто не остановит. Русский драматический театр, будет финал. Там будут делиться девочки, как мы назначили с того, девочки дойдут до конца. Будет топ-10, топ-5 и топ-3. Но девочки дойдут до конца, до самого, получается, конца вечера, и там будут объявлять. Мы изначально всех не будем как бы выгонять, отсеивать, как это правильно сказать. Поэтому, мне кажется, будет очень интересное шоу, не похоже на другие. Приходите. 11 августа. Да, 11 августа. 18:00 Русский драмтеатр, да? Конечно, я думаю, что зрителей будет очень много, желающих посмотреть, чего они добились за целый месяц. Я думаю, что и девочкам, да, хочется многому научиться, тем более ваш плотный график, который я сегодня просмотрела, он действительно безумно интересный. Хочу пожелать всего самого наилучшего. Спасибо. Вам творческих побед, вот, чтобы вы достигли своих целей. Спасибо за приглашение. Спасибо вам. До свидания. Всего доброго. Все, зрители, мы с вами прощаемся. Сегодня у нас в гостях были красавицы «Мисс Здоровая нация». Всего вам доброго. До свидания.